Мы приехали в парк Северный. Сейчас нарвем здесь вербу, погуляем, тут хорошо. И поедем потом домой. Саша там. Тут кафе. Есть открытая веранда, есть внутри. Ну, тут так медленно, мне вообще здесь не нравится. Тут как бы классно, что на улице, парк Северный, да, но само обслуживание вообще медлительные какие-то, не знаю, ужасно. Так тут прикольно. Территория классная, все. Смотрите, сколько шишек на еле голубой. Это вот задний двор тут. Тут цветы всегда растут летом. Очень красиво здесь. Здесь детская площадка обычно стоит, такая надувная. Вот, храм там. Здесь еще есть ключи, источник. Там набирают воду. Ну, как святая считается там источник. Как освященный. Вот. Здесь еще Новый год. Вот. Мил, смотри. Мил. Мила обиделась, что ей не дают хот-дог. Так. Тик-тик-тик. Пары семейные приезжают сюда и пристегивают замочки. А вот здесь вот я говорила, этот святой этот источник. Но сейчас пока, наверное, он не работает. Вот тут. Здесь вот возле кафе этого вот здесь вот спортивная площадка. В баскетбол можно играть. Вот здесь вот так вот в гору надо подниматься, чтобы выйти на аллею. Там велосипедная дорожка, а еще выше там вот храм и тоже дорожка. Там еще детская площадка есть. Вот так вот здесь красиво. Очень мне тут нравится гулять.
они вот так делают. Потом надо будет осмотреться.